Так. Снимаем ступичный подшипник, и у нас на ступице обычно проблема какая. Вот одна часть этой штучки от ступичного подшипника вот так вот на ступице вот здесь у нас хорошо сидит. Вот чтобы ее снять без болгарки, нам потребовался такой газовый баллончик. Мы без супер сильного нагревания начинаем его нагревать. Ну, в течение, наверное, минутки двух. Вот с такой вот скоростью. Крутим туда-сюда, туда-сюда. Потом берем вот такое вот зубило. Вот так вот ставим эту ступицу. Направляем вот это зубило вот сюда. И бьем молоточком. В итоге у нас происходит движение этой части от ступицы. Вот. Мы берем съемник вот такой вот трехлапый. И вот когда уже вот такое у нас такой зазорчик получается, мы вставляем сюда этот трехлапый съемник. Я подставил у нас вот сюда головку на 23. И вот такой металлический, где он тут, упор. Где же ты, наш металлический упор? Ну, без разницы, хоть упор металлический, хоть вот такую штучку. Ставим лапки, упираемся, и эта штука у нас слетает. Вот. Все, не требуется ни болгарки, и у вас будет все здесь красиво, чисто и не уродливо.